Такой от нас совет? Посмотреть на спецпроект. Он здоровый образ жизни вам придет намного лет. Это будет сказка, Но какая мне развязка, не расскажем. Не просите. Лучше сами посмотрите. А, Алёнушка-сестрица, склонный большой, я хотел бы отпросить тот лесок, что за рекой. Перейду через мосточки, соберу в лесу грибочки. не смей проситься, ну а то беда случится. Посиди вот на пенечке, ну а я схожу к болотным кочкам. Перейду через мосточек и сгрыну хотя бы глазочком. Кто бы в том лесу узнали? Тайны это разгадаю. О, смотри-ка, яга, костяная нога, гнется, как у антилопы. Опа, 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 опа. Это, Ваня, тренировка. Ежедневно сто метровка. Отжимайся от земли. Да штаны-то не порви. Глубокие руки шире, не пиши. Три, четыре. Вот раз, и Пластика. Очень для детей и взрослых детей на стенках. Не сиди, как пель на месте, ну, бежи со мной вместе. Ой-ой-ой, болит мой бог, съел недавно я пирог. Три блина и три ватрушки, молока четыре кружки. Вот обжора так обжора, ты с не станем скоро. Нам не бежать пора, всем привет, физкультура. Я расставлю свой пенечек, чтобы пойти вам тот лесочек. Вдруг найду там ценный клад, сразу стану я богат. Слушай, старших наш совет, чтобы не знать проблем тебе, не ходи не зная броду, а не то пустых и воду. Воду это пол беды, есть опасность без воды. Будь всегда на стороже, ты ж не маленький уже. О, смотри, как раз на шляпка о белых точках. А, мухомор зовет заточно. Ой, Иван явился к нам. По каким таким делам? Я хочу найти здесь клад, вот найду старинный клад, сразу стану я богат. Вот так чудик нам попался, клад начин размечтался. Надо дурня обмануть, чтоб забыла прав на путь. Кладов здесь зарыто тонны, но у нас свои законы. Ты вернешься сундучком.

словки сыпь Только выбраться обратно из нее нельзя потом. Крепко помните о том, Начало. Раз и два, раз и два. А согнул он в лес едва, Мухомор навстречу вышел, Раз и два к колени вышел. Как же быть и что же делать? Заниматься спортом, бегать. Ведь не с приключиться, Что-то страшное случится. Братец твой лентяй отменный, Он поверит непременно, Мухомор на бравьё. Брат связался с хулиганом, вот его дурман. Выручай, прошу, я Знаю я, что очень лихо всем там правит паучиха. Спорить с ней себе дороже. Но попробую я все же убедить Ванюшку в том, что связался он со злом. Вы на ус себе мотайте, и про это тоже знайте. Ближний ваш нелегко, коль забредете далеко. Ты какой родный храни, что домой за ним, И веди себя достойно, чтобы броня была спокойна. Здесь живет моя хозяйка. Кто она? А ну узнать, вся черна и лапы тоже. Всех она обутать может. Кто тут про меня болтает? А чего и сам не знает? Мне здесь власть в лесу дана. Разве так уж я страшна? серебро и мы ограбим бабки ха. Ты один туда иди, все, что можешь, укради. А Ванюша наш не вор. Че? Воровать какой позор? Лучше клад искать, чем его воровать. Ох, коварно паучиха, обманула Ваню лихо. Вы, друзья, не оплашайте, и про это тоже знаете. Я бесплатно это делю, не ищите в меня веселье. Вот Ванюша чудо-зелье, чтобы увидеть клад. Ой, как стало здесь красиво, здесь не лес, а просто диво. Жемчуга на ветках, под кустами камни в сетках, самоцветы и антари. Так хватай же их, бери! Ой, голова моя кружится, словно сон волшебный снится. Ой, злато. Есть волшебная таблетка. Ешь ее скорее, детка. С ней и жить ты будешь сладко. И опять увидишь злато. Вот пришла беда большая. Из таблетки лишь кошмар. Он теперь получит дар. Зритель, осторожный будь. Не ступай на скользкий дух. Вот, опоздали, Ваню туда кому дали, отравили, напоили и навеки погубили. А, а все вокруг сияет, сюда золото сверкает, мне волшебная таблетка помогла увидеть это. Когда исчезнут нахождение, братец, ждет тебя мучение. Вот обратил я ягу. Совсем много тебе друг. Паучиха, дай мне зелье. Да чего ж ты опустился? С честью, с совестью простился. Был красавцем мухомором, стал посмешищем и гором. Карате я изучила, черный пояс получила. Вот и... <реклама> <реклама> старушка размахала. Я не тратила сюда примчалась. Ну уж нет, теперь он мой. Паучиха, дай волшебную таблетку. Заплати монетой той, что всегда была с тобой. Мне не жаль теперь монетку за волшебную таблетку. Брат, не отдавай монету. Та монета берегла тебя от коварства и от отдавай монету. Так, Ванюша, в чем же дело? где же денежка твоя? Ждать не буду долго я. Ситуации такой не приснится вам порой. Чтобы не быть таким, как Ваня, лучше думать головой. Так, смотреть мне надоело. Я колдунья или нет? Ваню я спасу от бед. Всем немедля извещаю. Время я назад прощаю. Все До того, вот бегу я мимо снова, а на пеньке и вот, сидит, как вот, все стороны глядит. Ох, бабушка, огница, мугабаху догоняй. Хоть спортивной подготовке мало у меня здоровья. Сто метровку пробегу, надо догонять еду. займись. равен ты царевне, первым парнем на деревне. Ой, яга! Какой ты стала! Молода, стройна, красива. Не яга, а просто дива. Слушай, милая сестрица, обещаю не лениться. Буду впредь теперь стараться. Буду спортом заниматься. Вот и славно. Эй, а вы прочь отсюда вы идите и ножи вы здесь не ждите. Я Еленушку с Ванюшей ни за что вам не отдам. Кто со спортом крепко дружит? Вам дурма совсем не нужен. Эй, друзья, ну как вам сказка? Не полезная развязка. Если выбираешь жизнь, на здоровье курс держи. Всем, кому здоровье не нужно, поднимите руки, друзья. Нам без спорта жить нельзя. Станьте на ноги, друзья. Наклонитесь вперед, а потом наоборот. Станьте прямо и ленитесь.